Здравствуйте! В студии Абхазского телевидения ученый-секретарь Российской галереи искусств в Севастополе, искусствовед Данилюк Виктория. Виктория Сергеевна, прежде всего хотелось бы узнать о вашей миссии в Абхазии. Ну, наверное, не в последнюю очередь, и вот вы участвовали в праздновании Дня Победы. И все хочется узнать сразу. Ранее бывали в Абхазии? Здравствуйте. Во-первых, с прошедшим праздником. Спасибо. Конечно же, это большая честь привести выставку, выставочный проект и к такому празднику, и к открытию выставочного зала Союза художников, потому что это замечательное здание, и мы рады, что вот та самая миссия не просто организовать выставочный проект, но инициировать плодотворный культурный диалог России с Абхазией. Вот именно такая на нас лежала задача. И впервые мы приехали в Абхазию в феврале для того, чтобы познакомиться с местом, с людьми, услышать, что бы хотелось здесь видеть. И мы поняли, что надо ввести максимально искусство и классическое, и современное, чтобы такое многообразие представить, потому что почувствовали, что есть вот желание прямо занырнуть поглубже в искусство, в культуру. И поэтому те произведения, которые мы привезли, отражают 200 лет вот такого диалога. Понятно, что разного, но всегда красочного, эмоционального. Начинается он еще с XIX века, и дальше уже с пейзажей, которые первые художники сюда приезжавшие писали на натуре, и привезли произведение Александра Чачба, важное для Абхазии имя. И в связи с этим тоже сделали блок, посвященный театральному искусству. И, конечно же, дальше окунулись в вторую половину XX века, привезли произведение «Будущие летчики», которое находится в Южно-Сахалинске, такой вот неблизкий свет. Причем это первый эскиз, первое приближение к той работе, которая уже находится в Третьяковской галерее, но мы привезли из Южно-Сахалинска, то есть из такого максимально северного, удаленного района. И дальше уже в 20 веке с более масштабными полотнами, к концу 20-го, переходу в 21 век, тоже максимально многожанровое, многовидовое, многостилевое, для того, чтобы для каждого любителя искусства что-то сыграло, что-то стало точкой входа и понравилось. Очень надеемся на то, что за те 1,5 месяца, которые выставка будет работать, успеют все посмотреть. И, опять же, может быть, получится ее продлить. Такую задачу нам поставили, мы над ней работаем. Конечно, после безвозвратной утраты нашего фонда картинного, то, что вы привезли Чачба картину, это очень здорово. И вот здание новое, выставочный зал Союза художников. То есть это первая выставка, наверное, да? Это первая выставка. На 2-м этаже находится выставка Союза абхазских художников, Абхазского союза художников. И поэтому вот это 2 этажа такого одновременного диалога как раз-таки и вот в этих пространствах инициированы. Тем более, что ранее в этом пространстве было только 2 зала внизу, а теперь вот появился еще и наверху. И да, сегодня, 1 октября, состоялось торжественное открытие, и уже достаточно много зрителей прошли через эту выставку. Это, конечно, уже очень здорово, что такой интерес прямо с первого дня. Поздравляю вас с этим событием. Поздравляю нас. Ну, она неофициально еще вчера открылась, по-моему, сегодня Вчера официально. был предпросмотр. Ну, там были высокие гости, так насколько знаю. Да, был и президент Абхазии, и министр культуры, и наше Министерство культуры представлял Сергей Геннадьевич Обрывалин, и, конечно же, Сергей Владиленович Кириенко. Какие были отзывы?
Отзывы самые положительные, и мы услышали о задании на 3 года ближайшие спланировать дальнейшую выставочную работу, чтобы это были выставки не меньшего уровня. Интерес в этих выставках заключается в том, что как раз-таки мы постарались представить и академиков, профессоров, еще Императорской академии художеств, которые, собственно, сюда наездами приезжали и здесь вот свое зрение под южную палитру перестраивали, потому что это тоже был вызов, тоже очень интересная задача, как они с ней справлялись. Затем вот мы уже поближе к Александру Чачбе сделали блог, и Петр Кончаловский, это для мира театра очень знаковый, очень большой художник на интернациональном уровне. Поэтому у нас, в общем-то, произведение... Это такое отдельное направление театральные Конечно, постановки. да, и театральные художники тоже были и вчера, и сегодня, и уже художественное сообщество отметилось, и мы уже видим, какие картины привлекают в первую очередь, какие надо наоборот уже, может быть, когда народу будет поменьше, в тишине, уже в согласии с собой посмотреть. У нас есть бесплатный аудиогид, который тоже, сама выставка, свободный вход на нее бесплатный аудиогид, который просто можно скачать на свой телефон и тут же с наушниками слушать, для того, чтобы погружаться чуть глубже, узнавать чуть больше информации про те произведения. И, конечно же, максимальные экспликации, буклет к выставке, все тоже есть, поэтому каждый зритель найдет для себя тот формат, он самостоятельно смотрит, он через аудио что-то слушает. Есть там и небольшая аудиолитературная инсталляция, когда мы сделали такое облако проекционное в переходе между залами из поэтических цитат, где и Фазиль Искандер, и немножечко Александра Чачба тоже о Сухуме, и уже Белла Ахмадуллина, и Евгений Евтушенко, которые вот такие свои стихи посвятили Сухуму. Там тоже вот такое ассоциативное облако с аудиосопровождением присутствует. Поэтому очень постарались сделать выставку максимально многогранно, и в этом же направлении планируем работать дальше. Да, то есть вот на этой выставке представлен лучший ученик Айвазовского. Мы честно собирались вам вести Ивана Константиновича Айвазовского, но потом, после того, как тему исследовали, поняли, что он в Сухуме-то не был. Вот, и поэтому привезли его лучшего ученика Льва Лагорио, который еще и по отцу генуэзец. Вот, поэтому вот к этим... Но тема моря у Айвазовского, тем не менее, она как бы Можно центральная. будет сделать, да, такую маринистическую дальше выставку. Ну вот первую мы все-таки хотели, чтобы она была поближе к месту, чтобы было очень понятно, почему она здесь, почему она сейчас. Дальше тему уже можно развивать, да, то есть и немножечко Айвазовского, и немножечко импрессионистов. Ну то есть в принципе мы тоже слышали по отзывам, что бы здесь хотелось увидеть. И в этом направлении будем очень плотно работать. Это такое искусство, которое, в общем-то, понятно каждому. Вот, это очень здорово, когда вот не все же там в различных других видах искусств, наверное, так вот разбираются или могут воспринять. А живопись, она, в общем, для каждого как бы по-своему доступна. Да, мы привезли Я и уже живопись. очень хочу посетить эту выставку и всем советую. У нас стиль такой, я насколько понимаю, этнический сюрреализм, да, наверное, больше присутствует. Легко заметить, что и краски у нас так поярче, потому что вот смотришь когда русскую живопись, там более такие жесткие краски. Музей Российская галерея искусств — это новый федеральный музей, но это и новое национальное собрание, которое впервые спустя 100 лет вот открывается. И за нами закреплена, среди прочего, именно тема глобального юга. Поэтому вот мы исследуем именно южное зрение, именно южную палитру и специфику. Поэтому прямо совсем северных художников мы вам в этот раз не везли, везли тех, кто вот как-то по мироощущению сюда поближе. Дальше, понятно, можно будет развивать тему и с другим видением, но тем не менее, да, отмечу, что вот произведения абхазских художников, они очень колористично разнообразны, эмоциональны, очень много скульптуры, это сильнейшая скульптурная школа, об этом мы тоже наслышаны.
И да, скульптура, объем, тактильность — это, конечно, тоже важный аспект, который вот в будущих выставках мы тоже планируем поддержать, и в этом плане диалог. Но да, вот для первой выставки, опять же, мы подбирали тех, кто будет гармонично в этом диалоге участвовать, и поэтому максимально тоже яркие полотна, максимально эмоциональные, и натюрморты, и пейзажи, и жанровые картинки, и концептуальное искусство. Задуматься о памяти, задуматься о форме через абстракцию тоже будет где. И немножечко и живописи, и графики, и декоративно-прикладного искусства, потому что там есть фарфоровый пласт, который выглядит при этом как живопись, потому что это плоскость, но тем не менее это все-таки декоративно-прикладное искусство. Тоже многие зрители обращают внимание на рамы, потому что это художественные рамы из времени, тоже предметы искусства. Поэтому, в общем-то, вот в этот раз такое многоплановое от классики, дальше через советику и уже к современному искусству. До Вот у нас авангарда пока не что стали. авангард у нас представляет как раз Петр Кончаловский, потому что точно. вот все-таки он к нему имеет отношение. Ну да, еще раз, в этот раз у нас немножечко такое попури, Ну, всё всего по сразу чуть-чуть. невозможно, наверное, Все сочетать. сразу, да, это было бы странно. Какие художники Азии, вот вы ознакомились, наверное, с творчеством и современных художников, и знаменитых художников в Абхазии. Сегодня есть художники-академики тоже. Я сейчас не буду воспроизводить фамилии, но вот на слуху многие. Да, для меня эта тема еще не настолько освоенная. Мы вот буквально познакомились уже и с Союзом художников, и с теми представителями, которые были. Очень было трогательно, когда вчера Сергей Владиленович вручил в подарок работу Будьбы. Я очень тоже боюсь ошибиться в фамилиях, поэтому так осторожненько. Если что, можно будет потом поправить. Но, как я поняла, это однозначно был очень знаковый автор, который уже ушел из жизни, и поэтому его произведение было таким знаковым и дорогим подарком. И, в общем-то, да, вот когда в феврале мы уже приехали знакомиться, мы же тоже сделали мероприятие. В рамках этого мероприятия показывали молодых художников со всей России и молодых художников Абхазии. И здесь тоже был такой достаточно интересный диалог. Мы обещали дальше работать с ребятами. И понятно, что там как раз были и работы со стрит-артом связанные, и тоже с декоративно-прикладным, с мозаичистами, да, молодые ребята, вот и в такую, в классику, в традицию, и наоборот, в какие-то ультрасовременные виды искусства уже погружаются, уже освоены все эти методы. Поэтому я думаю, что диалог и дальше будет продуктивен, и обменные выставки будут все интереснее и интереснее, а мы будем проникаться, да, искусством и уже непосредственно самыми яркими, интересными именами. Пока что вот те, с кем я больше общалась, конечно, я лучше запомнила имена, но это как уже будет как-то необъективно сейчас называть. Это Ливарс и Будба, может, картину подарили, да? Вот, Да, Магош. да. Я видел Будба. за спиной у Сергея Владиленовича в интервью Да. была картина Тимура Цвижба. Но это современный художник. Это вот уже дальше первом на другом, этаже, да? на другой локации, да, была речь о том, что молодые ребята предлагают восстанавливать произведения, которые погибли, в качестве муралов по мотивам вот погибших произведений, делать муралы вначале в Гаграх, потому что там уже есть какая-то договоренность. И, в общем-то, на этом фоне и был пресс-подход, поэтому да, тоже был такой комплекс современных художников. Ну да, после вот случившейся трагедии с нашей, в общем-то, с фондом, многие откликнулись, и многие вот безвозмездно, по-моему, дарили в дар, передавали картины. Чач. Немало людей, по-моему, откликнулось, и это хоть как-то
наверное, чтобы восстановить какой-то вот фонд. Этих произведений, те, которые реставрируются, она в музее находится. Но да, очень много говорил Союз художников Абхазии о том, что откликнулись не только абхазские художники, откликнулись самых Да, разных частные национальностей, да, частные лица, сами художники, которые, конечно же, обещали поддержать. И как только здание будет восстановлено, а оно восстановлено, как утверждают те, кто видели его раньше, не просто в прежней красе, а еще лучше. Поэтому я думаю, что это новая и очень красивая страница в истории Союза художников, который вот ведет свое начало 1939 года. Это сильная традиция, это долгая традиция. Но вот новая такая страница, она, конечно же, знаковая, и очень приятно было в этом принимать участие. Не, здорово, конечно, что есть такие площадки, галереи, где художники могут выставляться, теперь их стало больше. Вот. На душу населению, по-моему, здесь очень много художников, Это же здорово. потому что эта природа, наверное, как бы влияет, все хотят рисовать. И у нас вот на набережной даже такая ежедневная есть выставка, продажа местных художников. Это живой художественный процесс, это здорово. Но обмен выставок — это, конечно, здорово, если это будет, то есть если это у вас намечено, значит, это будет происходить. Так что всем любителям живописи и тем, кто обучается, у нас в университете, кстати, есть Да. факультет, ну, живописи. Да, ребята, студенты приходили в феврале, и я думаю, что на нынешнюю выставку тоже они обязательно придут. Очень активные, они нам даже помогали в работе над мероприятием в феврале. Поэтому, да, у вас совершенно прекрасное подрастающее поколение. Я думаю, что это талантливейшие художники, которые теперь смогут выставляться в этом здании. Многие занимаются живописью, и художественное училище, и вот этот факультет в университете по живописи, искусству. Поклонники живописи, очень много их, и для них это, конечно, наверное, праздник, что это вот 1,5 месяца, да, будет эта выставка проходить. Да, 1,5 месяца она точно будет проходить. Сейчас мы договариваемся о продлении, потому что в ней задействовано 10 музеев. Половина произведений из нашего собрания, вторая половина произведений из 4 федеральных музеев, мы 5-й федеральный музей, и 5 региональных российских музеев. И вот с ними мы сейчас в переговорах договариваемся о том, чтобы еще выставку продлить хотя бы на 1,5 месяца, чтобы это было в сумме не меньше 3. Поделитесь впечатлениями, вот как вы эти дни провели в Абхазии, вот и празднование. Вот вы участвовали в праздничных мероприятиях. Что вам больше запомнилось, запечатлилось в памяти вашей? Это, конечно же, открытость людей, их открытая радость, потому что каждый раз, когда я спрашивала, вот, да, могу ли я поздравить, это, конечно же, сразу расцветали улыбки от того, что приезжий знает о таком большом празднике. И, конечно же, это, наверное, и та трепетная волнительность, когда вот в подготовке всего. Огромное спасибо, конечно же, абхазской команде, потому что мы видели, насколько они все вот просто идеально готовили, чтобы этот выставочный зал выглядел лучше, даже чем было запланировано, чтобы все самое лучшее было в нем. И да, конечно же, впечатлило, насколько вот с открытой душой вместе мы смогли сработаться и подготовить этот проект. И мы наблюдали и парад, затем, да, вот все череда событий официальных, затем и салют праздничный. Поэтому это, конечно, было очень феерично. И то, что вот погода вначале так мрачно, да, немножечко так крестила сам проект и выставочный зал, да, вот поступающий, Несмотря на погоду даже, да, вот. А сегодня, ну, в смысле, уже вчера закончился дождь, и все уже к солнышку, и да, уже дальше только та Теплом самая потянуло. яркость и радость, да, и продолжение снова лета. А вот, Это, конечно же, здорово.
было время познакомиться, может, с какими-то традициями? Гостеприимство. Вот, Конечно же, в принципе, у нас тоже многое в культуре, многое понятно, но тем не менее, конечно, здесь вот то, как сам обязательный ритуал совместной трапезы, опять же, тосты, да, как они должны произноситься, как они должны в ответ, да, поддерживаться. И это, конечно же, ну, я думаю, что это отмечают все. Поэтому здесь я оригинальной, наверное, не буду, поскольку у нас, да, будет достаточно продолжительный с Абхазией роман, то, конечно же, еще вернемся и надеемся посмотреть уже, В более свободном режиме. да. Но пока что, да, все было сконцентрировано вокруг центра Сухума. И, конечно же, для нас каждый проект — это исследовательский проект, потому что понятно, что исследование глобального юга — это для нас задача не праздная. Поэтому, конечно же, нам бы хотелось и что-то вроде экспедиции, чтобы как-то поближе, может, и с какими-то традициями познакомиться, и в том числе и семейными традициями, как они хранятся. Это, конечно, все очень интересно, потому что все это мы планируем в рамках музея не просто изучать, коллекционированием заниматься тоже, и, конечно же, фиксировать через художественный образ, не через этнографию, через искусство. Ну, здесь, да, поскольку и вы уже отметили, что, конечно же, абхазские люди очень одарены художественно, здесь мы в очень правильном месте. Ну, глобальный юг, это вы понимаете, и Кавказ, и Крым, наверное, да, и Глобальный Бразилия, юг, да. и Азия, да, И вот Африка это. с Азией, но, Ага. знаете, как-то правильнее с ближайших соседей начинать, Да. а вот потом уже у нас на нашей основной площадке в Севастополе вот буквально через 2 недели откроется выставка бразильского искусства из Эрмитажа, из ГМИ имени Пушкина, тоже вот планируем, да, такой формат, что и близкое, и далекое рассматривать, но, конечно же, еще раз, ближайшие соседи для нас важны в первую очередь. Бразилия с Мексикой подождут. У вас хорошо, что вам легко обмениваться с другими музеями по живописи. Вы как-то Я не могу делаете сказать обмены, прямо да? так Ну, легко. это нелегко, наверное, да. Каждый музей очень тяжело даже на короткое время расстается со своими произведениями, а мы периодически претендуем на те произведения, которые находятся в постоянных экспозициях. Вот, например, те произведения Александра Чачбы, которые мы вот в этот раз сюда привезли, их Бахрушинский музей театральный снял из своей постоянной экспозиции. И это тоже как это дорогого стоит. Но коллеги прониклись и, соответственно, И сняли вопросы и вывели. безопасности всегда в таких вот Конечно, моментах. здесь, да, это то, что волновало музей. Вы понимаете, что музей — это такое учреждение, в генах которого в первую очередь хранение. Поэтому это и климат-контроль, который очень жестко по российским законам регламентируется. Это очень узкий коридор температуры, очень узкий коридор по влажности. И ваш выставочный зал всем этим оснащен. И это 3 рубежа охраны. Это тоже обязательное условие. До того, как мы предоставили все эти гарантии, конечно же, каждый музей не давал согласия на то, чтобы проучаствовать. Но теперь это замечательный прецедент, когда, соответственно, мы не просто показывали так называемые типовые отчеты на бумаге, но уже коллеги смогут убедиться о том, что все было Уже соблюдено. легче будет. Все, да, по регламенту, и поэтому будет легче и сюда привозить произведения, и, соответственно, дальше инициировать вот такой какой-то интенсивный обмен. Спасибо вам огромное. Вам Спасибо спасибо. за интервью.